Внимание, на старт, марш! Так, пока правильно только две модели прошли. Вот белый и красный. Наблюдаем за белой и красной моделью. Вот они правильно идут. Так, красный не прошел, вперед, пока остаются белые. Вот белый правильно все делает. Итак, белый идет на финиш. Финиш, все. Победила модель номер 7. Дима победил! Поднимите модель.